Сейчас вода в водохранилище поступает очень быстро. Обильные снегопады в горах и быстрое таяние снегов позволило увеличить запасы почти вдвое. Только за прошлые сутки поступило 350 тысяч кубометров. За следующие ожидается более миллиона. Нам необходимо набрать на 1 мая 43 миллиона для того, чтобы обеспечить город водой своей водой без э, помощи Крыма и всего остальных других источников. Мы эту воду, я думаю, наберем. Как отметил чиновник, преодолеть водный кризис поможет также строительство южных очистных сооружений и повторное использование дождевой воды. В федеральной целевой программе заложены средства, и в ближайшие три года очистные будут однозначно построены. Будет, не будет реконструкция старых, будут строить новые очистные сооружения с современной технологией, системы когенерации, сжигания ила. И я думаю, что вот здесь будет использоваться по-настоящему оборотное водоснабжение, очистка воды. Такую воду можно будет использовать для технических нужд. Например, сегодня на подпитку городской отопительной системы ежедневно уходит 10-12 тысяч кубометров питьевой воды. После того, как очистные сооружения заработают, эту воду можно будет заменить технической. За это же время планируют привести в порядок и ливневую канализацию. Ливневки тоже требуют серьезной конструкции, модернизации, потому что часть ливневок вообще не работает, часть забита. А самое главное, что, что сегодня нет очистных сооружений по ливневкам. И я думаю, что этот пункт тоже включен в ФЦП, и он будет воплощаться в жизнь. Людмила Замятина, Дмитрий Лелека, Севинформбюро.